И вдруг ни с чего не с того Тимошенко собирается лететь в Москву. И Ющенко понимает, чего она туда едет. Что она не по своей воле едут. Это то, что я называю, намазали. И говорят, так, дорогая, мы не знаем, что ты там сидишь, настало время, когда ты должна одеть доспехи и ехать сюда. Понимаешь? Ну, я, я не знаю, как было условно, но я, я, я предполагаю, как это было. Ей не дают самолет, если ты помнишь. Молодой, ей запрещают ехать. Президент запрещает ехать. Она берет чартерный и самолет, и летит туда. И вспоминайте теперь ночью вот эту выход к прессе. Uh -huh. Вот ради интереса, вот сейчас новыми глазами возьмите, найдите видео uh -huh. все uh -huh. и посмотрите эту картинку. Она стоит. Я понимаю, что произошло. Она понимала, что ей положили вот так листок, сказать, дорогая, вот чистый листок тебе подпишу". Или выбрала пресс-конференции, она выдела очень плохо. Она пошла в банк. Она не в банк пошла. Она сделала то, это не в банк. В банк это когда ты играешь. Она не играла. Ее поставили в позу, которую она выполнила, что то желаем. Потому что кто-то играл. Вот в банк пошли те, которые играли, назвали это войной и за что ордена давали. Понимаешь? Просто вы, как журналисты, вы не хотите посмотреть цепочку. Понимаешь? Ну, может быть, потому что она вам по стоп стопу стоку а я живу этим, да. То есть как бы я на это смотрю по-другому и лучше, да. То есть не она играла, она была Понятно. пешка. Может даже не пешка, не знаю, там какая-то фигура на доске, но она не была игроком. Игрок был в другом месте. Он играл. Их Ющенко играл. Два человека играл. Понятно. И оказалось, что Ющенко проиграл по понятной причине. И когда я сказал, что Ющенко слабый президент, знаешь почему? Я не кровожад. Вот когда сейчас ее посадили в тюрьму, все знают, я был категорически против. Не потому, что я ее люблю. Меня нельзя обвинить в том, что у меня есть не В том, что мы с ней там мы, воевали, там туда-сюда. У меня нет, я забыл это. Все, для меня эта страница перевернута, я живу в другом мире. Понимаешь, то есть она мне больше не интересует. Вот она мне мешала, как камень в башмаке. Знаешь, вот она мне мешала, я на это должен был отвлекаться, воевать, больше месяцев. Но она мне сейчас не мешает. Но когда ее посадили, я сказал, это абсолютно неправильно. Потому что, пускай бы она ходила, рассказывала, почему мы так, а не вы за нее рассказывают. Ну, это не мой вопрос опять же. Но тогда, на тот момент, я знаю, что бы сделал на месте Ющина. Вот самолет прилетел, я бы ее арестовал ровно в аэропорту. В ту же минуту, как она прилетела. И она на это рассчитывала. Поэтому она такая была. Она понимала, что вероятно, что она приедет домой, она будет арестована. Понимаешь? А Ющенко оказался слабохоратным. С одной стороны, он был сильный, чтобы пошел на эту войну. Тогда у меня вопрос, а зачем ты шел на войну, если ты не можешь до конца довести Это уже вопрос прошлого, понимаешь? Это уже история. Но, если ты делаешь А, то стал точкой в конце, понимаешь? Или не делай это А. Я же об этом сказал. То есть я, если что-то начинаю делать, я думаю об этом, я не сплю, я не ем, да, то есть я думаю, я всегда думаю, какое будет последствие, а не мое начало. Да? То есть потому что начало может быть громко и приятное. Ты никогда не можешь стартовать, но не понимая, где ты, где, как ты будешь, какие у тебя выходы из заканчивания этого. Зачем было объявлять эту войну с русскими, зачем было пройти вот эту всю ситуацию, чтобы потом просто проиграть. Что это тебе дал этот скажем, он, он если бы я арестовал контракт все равно работал бы нет нет да смотри вопрос другой тут даже не то что контракт работал контракт не работал.